My name is Ismael Lund. Call me Mr. Payne. I'm from Holland, Rotterdam, originally from Suriname. Today I will fight Badahari, and you'll see the most explosive fight of 2015. Badahari is one of the biggest kickboxers of the world, with the biggest name, strong, explosive fighter. What my strength is, I'm a natural heavyweight. I have speed, I'm explosive, and I'm always surprising. What my plan is for the fight, to bring firework as the underdog position, to make everybody be in shock. Chechnya, assalamu alaikum. How are you? Adiqwel. Yes, to fight here in Grozny is very, I'm honored. I like Chechnya very much. I like Grozny very much. I like Gudermes, I like Ergun, I like Khoshyurt, I like all these places here in Chechnya. The president is a very good friend, and he supports the sports a lot. And for me, like I said, it's a big honor to fight here and to show my skills to the people of Chechnya and to the president Ramzan Kadyrov. I think it's gonna be a great matchup, and I will knock him out for sure. I want to thank everybody for the support. I want to thank everybody for believing in me all these years. I want to thank the president Ramzan Kadyrov for giving me this chance, the people of Chechnya, and I give you a great fight. Bagabui. Assalamu alaikum. Дамы и господа, в синий угол ринга добро пожаловать, боец, представляющий Суринам. Ladies and gentlemen, please welcome to the blue corner, representing Suriname по прозвищу Мистер Бой. Исмаил Лунд. Пожаловать, боец, представляющий Марокко и бойцовский клуб «Ахват». Ladies and gentlemen, please welcome to the red corner, representing Morocco and fight club «Ахват» Бадар!
Так, так, так. Батер, Голден, Бой Харри. Ну что, будешь молчать? Ты самый опасный боец в мире. Больше 100 нокаутов. Это впечатляет. Похоже, он очень крутой мужик. Да. Скажи, что ты чувствуешь, когда делаешь это? Тебе лучше не знать. Не морочь мне голову, парень. Ты здесь, в этой комнате со мной. И я могу делать все, что хочу. Нет, это ты в одной комнате со мной. Думаешь, твои всемогущие друзья придут сюда и спасут тебя? Я уверен. Судейский корпус. Супервайзер Владимир Шатчинев. Судьи у ринга. At ringside, three judges scoring this contest. Александр Бабин, Александр Масычев и Алим Кудаев. Ваш судья-хронометрист, your timekeeper, Павел Кузнецов.
И с ударом гонга ваш рефери в ринге. And while the bell rings, your referee in charge, Юб Убеда, Netherlands. Итак, дамы и господа на трибунах, миллионы фанатов кикбоксинга во всем мире в прямом эфире на телеканале «Россия-2» с арены спортхалла «Колизей» «Ахмат Файт Шоу». Ladies and gentlemen in attendance and millions of kickboxing fans around the world, live from Sportshall Coliseum Arena, Ахмат Файт Шоу! Представляю вам соперников. И первый бойца в синем углу. Introducing first, fighting under the blue corner. Бойцу 30 лет, его рост 194 сантиметра, вес 120 килограммов. 30 years old, he stands 194 centimeters tall, official weight 120 kilos. Его профессиональный рекорд 43 боя, 36 побед, включая 18 побед нокаутом, 6 поражений при одной ничьей. And his professional record 43 bouts, 36 victories, including 18 wins by way of knockout, 6 defeats. And one draw. Чемпион организации Super Combat в тяжелом весе. Чемпион World Grand Prix Super Combat. И K1 World Grand Prix Runner-Up. Финалист мирового Grand Prix K1 2012. Ladies and gentlemen, he is Super Combat Heavyweight Champion. Super Combat World Grand Prix Heavyweight Champion and K1 World Grand Prix Runner-Up. Дамы и господа, встречайте, representing Suriname, Ismael Mr. Payne Lund. И его соперник в красном углу ринга. His opponent, the cross ring, fighting under the red corner. Бойцу 30 лет, рост 197 сантиметров, вес 113 килограммов ровно. 30 years old, he stands 197 centimeters tall, official weight 130 kilos even. Его профессиональный рекорд 117 боев, 105 побед, включая 91 победу нокаутом, 12 поражений. And his professional record 117 bouts, 105 wins, and including the 91 wins coming by way of knockout and 12 defeats. Дамы и господа, двукратный чемпион мира из Showtime и двукратный финалист мирового гран-при. Ladies and gentlemen, two-time is Showtime World Champion and two-time World Grand Prix Runner-Up. Дамы и господа, представляющий Марокко и бойцовский клуб «Ахмат». Ladies and gentlemen, representing Morocco. Instructions from Yub Ubeda. Да какие там инструкции? Давайте, ребята, конечно. Что говорить? Илонта, давайте драться. Примерно Илонта это было. Квадро Хари, это, конечно, совершенно отдельная песня. И понятно, что Бадра Хари уже давно и прочно дружил с президентом Чеченской Республики Рамзаном Кадыровым Кадыровым. И вполне понятно то, что была возможность в том числе сделать очень красивый поединок, тем паче, что Лонд все-таки, знаете, это фигура. Это фигура. Да, неожиданно. Я, например, его не знал до этого боя. Сейчас заглянул в его рекорд. И вы знаете, это серьезный соперник. Совсем не проходный. Из крайних поражений, кому проиграл, в Загребе Филипповичу, но это было в 13-м году, а с 13-го по 15-й, опа, нокдаун. Вот так вот все было вроде как и нормально.
15-м году. Мне кажется, вы не успеете дочитать. Раз победа, два победа. А Бадр Хари решил, что разбираться с ним будет недолго. Ну-ка, ну-ка. Нежданчик такой поймал. Ну, а золотой мальчик в своем репертуаре. В каком бы там состоянии не был этот человек, который способен уронить в любой момент. Жертва. Длинный хайкик такой через защиту. И сейчас, я думаю, будет стараться прибирать. Ну, его соперник в самом сложном списке. Нет, Бадр Хари, это понятно, фигура всем известна. Просто. Лишний раз про него рассказывать особенно-то и нет. Очень многие люди включили телевизор для того, чтобы посмотреть на него. Он побеждал многих в К1, в том числе... Ну, на заре был Верховен. Да. Был Славянского... Были, ну, было еще много кто, в том числе он выиграл, кстати, Павла Журавлева, правда, Паша потом должок ему вернул. Мы сейчас про разных соперников говорили, вот Листар Аверин побеждал Бадр Хари, а вы, Дмитрий, сейчас говорим про его соперника. Да-да-да, сейчас, ну, Бадр Хари, простите. Фигура там история длинная, история с забитым Самедовым. На легенде это, пожалуй, был один из таких, знаете, основных, наверное, боев, когда да, пожалуй. Очень круто. Ох ты, ой, навстречу. Ой, навстречу. Чувствую, ой, не видит. Бой. Ой, не видит. Ой, не видит Лонд ничего. Да, скорость, конечно, принципиально разная. И, наверное, в первую очередь скорость мышления. Ну, он такой потерянный, посмотрите. Ножки прямые. Как-то потерялся, да, почти сразу. Сейчас Бадр его выцепит, выцелит. Джебом просто, ну, сначала его сейчас расстреляет. Зарядил заднюю. И, ну, сейчас поменял штуку. Доживет ли до конца раунда? 40 секунд. Здесь все зависит от Бадр Хари, будет он прибавлять или нет. Если прибавит, он его уронит прямо сейчас. Если не будет, не захочет прибавлять, то будут последующие раунды. Уартос жесткий прямой. Ну, грызается вполне себе. Ну, огрызается, но при этом больше по воздуху. Как бы, конечно, хотелось бы увидеть такую прям... Более конкурентный поединок. Да, обоюдную борьбу. Не, ну когда борьба его сейчас Бадр посадил-то первым ударом, это, конечно, было серьезно. Ну, это было очень интересно. Гонг, ну, первый ну, раунд. Так вот, до конца первого раунда он даже. Посмотрите, на самом деле, вот сейчас уровень подготовки понятен. Посмотрите, в каком состоянии находится Бадр. Таких кондиций я вот не припомню, ну, сильно давно. Потому что понятно, да, когда с Грэхэмом тот же Бадр дрался, ну там понятно, Грэхэм все-таки ну, возрастный выскочил. А здесь, конечно, бам. Бах навстречу. Вот так вот красиво в самом начале, да, со смещением в сторону. Оп, и потерялся товарищ сразу. Хорошо попал. Да. На легенде против Алексея Игнашева Бадр, в общем, тоже уровень, конечно, показал, но... Ну, Игнашев надо, немножко надо себе понимать, не соответствовал. Да, Игнашев тогда уже был в том состоянии, когда Бадр работал первым номером практически в одну калитку. Уронить его не получилось, но это много у кого ну, не давайте получилось. Так, Алексей Игнашев, это, по-моему, единственный вообще спортсмен в тяжелом весе К1, который никогда не был на калитке. Вообще. Вот. Ну и Бадр его туда не отправил. Что там такое? Наверное, мокрый ринг. Нет, все нормально, продолжают. Конечно, принципиально разная скорость. То есть полностью дистанцию контролирует, когда хочет сбежать. Складывает столько веса, столько веса в удары именно ногами. Ну, сейчас будет стараться, да, он это получалось, убирать людей коленями в том числе, поэтому с Бадром надо быть чуть-чуть повнимательнее, хотя... Потому что он и сам прекрасно понимает, что он делает. Это интересно. Ну, вот такой тоже вариант. Почему нет? Вот он, навстречу, посмотрите. Прямо в начало движения вписывается. Размашистый ведет уже. Аккуратненько корпус, голова. Сразу разорвать дистанцию, чтобы не ввязаться на вот эти вот нежданчики. Вот.
Жестко попал. Пошло даже, по-моему. Жестко попал-то колено. Да, видимо, колено действительно является его такой сильной стороной. На дистанции-то Бадр его разбивает как хочет, а в клинче еще кто его знает. Угу. Правда, клинча как такового нету, но на ближнюю дистанцию выйти можно. Прихват колена вполне себе получается. И могу сказать, что сейчас колено щелкнуло. Руками не успевает никак. А вот коленями, кто знает. Ой, попал. Попал навстречу. Вот это да. Нокдаун. Списали мы его. Вернул должок-то, обратите внимание. А смотрите-ка, 1-1. Секундочку, говорит Лонд. Бум. Ничего не как закончили пока. Как это сказано на поединке. Вот теперь-то... А теперь вернулась сначала. Интрига, Дмитрий. Конечно, еще как. И есть отличный шанс. Ну, все-таки тяжелый вес. Вот да. Попытка коленом в разножку надо ударить. Работать. Отпускает, отпускает. Дает восстановиться Бадру. Зря, не зря. Сейчас покажет время. А туда? А туда нокдаун? Ну да, Бадр бывал в нокдауне и выиграл после этого. Для него ситуация-то не новая. Что 1-1. Биться. Раскочегарился поединок-то, обратите внимание. Да, все интереснее, интереснее. Кто кому здесь первый сейчас еще попадет дополнительно? Смотрите, как да, завелись. Да, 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 да. За 30 вот секунд до конца второго раунда. Попытка еще раз коленом сработать в исполнении Лонта. Справа попал. Очень размашисто. Бадр бьет, конечно, серьезно точнее. Ну, пролетел же тут правый удар. Конечно, еще попадает слева. Сейчас ну, он попал так, конечно, слева. Не да? такой сильный удар. Хорошо. На корпус. А вот сейчас опять. Ох, опасно! Ох, опасно! Опасно! Апперкот зашел по корпусу. Да нет времени по корпусу работать. Надо работать по голове. Бадр молодец, сейчас идет да, клинчеваться и под концовку второго себя, раунда. Показал себя, то есть хорош. Действительно вернул интригу в поединок. Вроде бы все было его понятно, да. Бадр как хотел. А вот нет, смотрите-ка, раз и все так изменилось. Но сейчас его будут приводить в себя всеми правдами и неправдами. Да, мне кажется, что-то у него с глазом слегка... Там гематома такая серьезная. Ой, хорош. И не падает? Конечно, не падает, обратите внимание. Бадр очень жесткий удар. Я думаю, о нем бы не падает. Справа в челюсть и уронил. И уронил. Хороший удар, попавший. Бум, бах. И вот здесь снова начался спор. Снова интрига повисла. Здорово, да, стоят друг друга соперники. И вот, собственно, вот этот вот удар прошел у него дважды. Под занавес ранга раунда получилось ровно то же. В разрез под руку правой. Ну что, а здесь все равно 1-1 по нокдауну во втором раунде. Нокдаун у Бадра в первом, так что преимущество общее. В концовке-то он не упал. Да нет, Бадр понятно, что сейчас имеет преимущество, но сейчас он будет чуть хуже видеть. А, там гематома под левым глазом очень серьезно уже налилась. Посмотрим, вот действительно все может решиться в этом раунде. Да, собственно, и решится, что там в том или ином случае, это же третий раунд. Первый раунд был однозначен. Второй очень интересен. И вот сейчас, конечно, бой вечера. Бой вечера, вот она интрига. Вот она интрига, да. И оба поняли, что могут друг другу создать серьезные неприятности. С хорошими такими последствиями. Включается оба поняли, сейчас что в руках... У них оружие, да. Посадил. И еще раз посадил. А должен судья отсчитать. Встанет? Да, думаю, что. Да, терпеливый. Терпеливый, что есть, то есть. А, три нокдауна. Простите. А, да-да-да. Простите, да. Три нокдауна. Победа Бадра Хари. Три нокдауна, вопрос закрыт. Тут я даже подзабыл. За течением данного поединка. Ну, с другой стороны, а что, спорить надо было раньше, потому что... Упал от джеб. Ну да, там двойка была. Ну, ТКО, никого. Разница, ну, конечно, да. Небольшая. Радость ему это немного прибавит. На самом деле, вот все-таки ожидалось, наверное, чуть-чуть по-другому. Хотя и
Бадр показал себя. Показал себя, но для него этот нокдаун, когда ему справа боковую попал, был абсолютно ложен. Абсолютно. Если бы он его не вернул, этот самый нокдаун во втором раунде, то у него был шанс сгореть в третьем. А тут... Ну, смотрим. Левый, правый. Правый прямой. Да, правый прямой попал. Правый прямой. Здесь, ну, устоять ты не смог, друг, извини. Пока. Ну, да, и не сказать, что поскользнулся. Бах! Ну, ну, а как ты хотел, дорогой? Ну, нельзя так жить. Чуть потерялся, глазки в кучку сошлись, и всего хорошего, дорогой товарищ, встретимся в следующий раз. Но уже не сегодня. Да, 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 не, ну здесь Бадр молодец. Бадр вышел, кстати, по кондициям готовый очень хорошо, очень хорошо. Было интересно смотреть, потому что он себя напоминал и в том числе и в лучшие годы. Ну, сейчас осталось, собственно, уже официоз остался.